Здравствуйте! Сегодня поговорим с вами о бальзаме для волос. Вот так он выглядит у меня в большой баночке, но в светлом стекле. Прочитаю вам состав. За основу беру масло лопуховое и масло, масляный экстракт на почках черного тополя. И на них выстаиваю хмель, крапиву, березу, ягоды можжевельника, сосновую смолу, живицу. Добавляю витамины А и Е. И добавляю по желанию эфирное масло. Есть люди, которые хотят без запаха, то тогда ничего не добавляю. Оно у меня есть в расфасовочках, вот в таких, я их называю пробники, 50 грамм. Могу расфасовать 100 граммовочки. То есть хозяин барин. Значит, Расписываю подробно, как им пользоваться. Всегда говорю, что обязательно их нужно встряхивать, потому что в масляные бальзамы я добавляю небольшой процент эмульгатора полисарбат 80%, чтобы вы потом просто это масло смогли смыть с волос. Эта добавочка при соприкосновении масляного бальзама с водой превратит его в молочко. И у вас не будет проблем, как же смыть этот бальзам. Вот. Его тут очень маленький, маленький процент, вот. но мне нужно, чтобы вы его хорошо с маслами перебултыхали. Вот. Значит, один. Ну, максимум два раза в неделю им можно пользоваться. Втирается он на сухие волосы перед мытьем. Перед мытьем не усложняйте жизнь, сначала помыть, а потом наносить бальзам. Бальзам, во-первых, масляный, наносится только на сухие волосы. Потому что влага, если вы сначала помоете волос, а потом начнете его втирать, то влага просто не даст маслу и масляным экстрактам впитаться. И поэтому, учитывая то, что бальзам концентрированный, ложу тут трав и корней от чистого сердца много, большой процент больше, чем полагается намного, поэтому будет он работать прекрасно на сухих волосах перед мытьем. Взяли, повтирали, мешочек целлофановый одели там или резиновую шапочку, что у вас там есть, укутали, часик-полтора подержали. Но летом, когда жара, можно не укутать а в прохладное время, конечно, под компрессом масляные экстракты работают намного эффективнее. В пробник хватит раз на 5-6. Не надо лить много, нужно взять немножко, постирать только в корне, потому что когда вы укутаете мешочком целлофановым, оно вам и по волосам распределится, и оно вам и волосы подпитает. Но в первую очередь состав направлен на то, чтобы укреплять волосяную луковицу. И для тех, у кого волос сильно падает, то я даю бальзам для волос укрепляющий. Вот. Делаю еще бальзам для волос увлажняющий. Ну, у меня его сейчас нет при себе но выглядит он светлее потому что вот этот бальзам он сделан на на карпатских травах и он имеет такой достаточно такой зеленоватый цвет а, а, бальзам увлажняющий сделан на косметических маслах и он светлее по цвету входит туда я вам сейчас прочитаю Оливковое масло, масло маковых семян, масло жожоба, масло авокадо, витамины А, Е. По желанию могу добавить эфирное масло. Любое. Ну, я люблю добавлять в бальзамчики какие-нибудь хвойные эфирные масла или масло лимона. Ну, по желанию могу там и розу положить, и розмарин. Ну, что хотите. Вот. Так же самое оно есть и в маленьких флакончиках, в 50 миллилитровых, есть в 100 граммовочках, есть такие вот 300 грамм четушки полные такие до самого верха. Вот. Увлажняющий бальзам люблю дать на волосы после химии, после окраски, когда волос тусклый. Есть люди, у которых волос не лезет, а просто структура волоса нарушена. Вот тогда я даю увлажняющий. А когда волос сильно падает, то даю вот этот бальзам -волос для волос укрепляющий. В пробнике за вот в небольшом флакончике 50 грамм, когда берут первый раз обычно берут всегда у меня пробники. Но уже за 3-4 раза вы должны видеть действие бальзама. Потому что еще раз повторюсь, что все, что я делаю, я делаю очень концентрированно. Мне хочется, чтобы оно вам помогло, помогло быстро, чтобы вы потом пользовались, выписали побольше, так чтобы вам хватило на 3 месяца курс лечения травами 3 месяца. И так, чтобы вы потом пользовались раз, максимум два раза в неделю, видели эффект и говорили, дай Бог здоровья этой женщине, которая делает для нас такие чудесные бальзамы. Звоните, пишите, какие вопросы. Там есть под ссылочкой мой email. Так что если что-то я не досказала, то я вам доскажу уже в переписке или можете звонить. Всего доброго.